Приветствую всех. Сегодня у нас вечер Игоря Талькова. Уважаемый человек, уважаю, респект. Начинаем. Первая песня. Если тоже уважаешь Игоря Талькова, ставь лайк. Сейчас, секунду, посмотрим какие-нибудь клипы у него, которые реально мощные. Здесь концерты просто везде. Лайк поставлю. Прошу тебя в любви и в добре, я стал монах. Я не стану ничего делать плохого, не говорить плохого, буду любить тебя просто чистой любовью, как у Льва Николаевича Мышкина. Я Лев Николаевич Мышкин на Флуксетине. Я давно на антидепрессантах после нашего расставания в 2018 году. Ты и я каждый день рисовать картины. Ты будешь писать картины свои, а я рисовать свои. В любви и уважении. Не своё время есть.
вечная трава, где есть он и она. Пожалуйста, приди ко мне, я люблю тебя до сих пор. Пожалуйста, прилети ко мне, словно летний сон. Я с тобой вдвоем поглажу волосы твои и поцелую тебя в лоб, любимая. Летний дождь, это мне мама. Летний дождь, моей души помой, раду мы погрустим с ним вдвоем. Прошу тебя, приди, вопреки слепой судьбы. Летний дождь шепчет мне легко и просто, что придешь, что будет поздно. Я своевременность, вечная трава. Прошу тебя, приди. Ксюша, прошу, прости. Знаю, ты считаешь меня абьюзером, но это не так. Больше я не такой. Клянусь собой. До сих пор люблю тебя. Обнять тебя хочу, обнять тебя хочу, и просто быть тем, кто вдохновляет тебя. Ты не моя, но все воля Божья, просто будь со мной. Прошу тебя, прости меня, Ксюша. Я рисую каждый день, я работаю дворником уличным каждый будний день. Я тренируюсь, бегаю, хожу в баню, закаляюсь. Я изменился, клянусь, дай мне один шанс. Один шанс, и я расцвету, как лепестки роз. Давайте еще послушаем прекрасные песни. Лайк ставлю однозначно. Да, кстати, он действительно чем-то на меня похож, чертами лица и взгляда. Не жаль, мысли не бьют по рукам. Мои мысли бьют меня по рукам, так что они дрожат, мои руки дрожат, потому что столько ошибок я совершил.
И мне так жаль, искренне жаль. Прошу, простите меня и понять. Придешь, а не так, как всегда я прихожу. На край города я иду к тебе навстречу, чтобы угостить тебя пивом и сигаретой, и слушать, как ты просишь у меня взаймы денег. Аня, но у нас с тобой ничего нет, так же, как дети. Много лет назад ходила я рисовать одинокий на край города, и не было ни секса, ни любви, ни поцелуя, ни объятия, ни друзей. Так всегда было, потому что смысл творчества не в этом, не в биологическом, не в технологическом, не в выгоде, не в расчетливости, а от души идет. От души идет. Прошу тебя, прости. Прошу тебя, приди на мой концерт. Я Брайан Молко, Пласибо группа. Брось мне антидепрессант, брось мне рецептурный транк и нейролептик Тиралиджен, который спасет меня от тех злых людей, что причинили боль мне навсегда. Но я рисую вопреки всему, я рисую, творю. И хоть ты не любишь меня, ты забыла меня, ты проклинаешь меня. Ты нашла того, кто лучше меня. Я понимаю и сознаю, но я меняюсь. Я меняюсь в лучшую сторону, постараюсь. И прошу тебя, слез столько излил я. Выпито вина, столько слез излил я. Друзей нет у меня, кроме тех, кто из Москвы, из другого города. Это моя картина, посмотри, какая большая. Thank you.
Но я один, как всегда, один, как всегда. Никого нет, кроме тебя, у меня. И это правда. Только ты, любовь моя, прошу тебя, вернись. Свое я отстрадал, но страдания продолжаются дальше бесконечно. И я Роскомнадзорнусь, потому что я один, потому что без тебя, прошу, ты богиня моя. Прошу тебя ради Христа, вернись, прости меня. Просто коснись меня плеча, коснись плеча. Позволь поцеловать тебя в лоб и потрогать твои волосы, обнять руками твою голову, целовать тебя прошу, по-отечески прошу. Я все еще люблю тебя. Я монах под флоксетином. То, что там в Таиланде было, у меня не было секса с ней. Уж поверь, даже когда мы целовались, она губы вот так делала. Неискренний поцелуй. Пожалуйста, помоги мне. Прошу. Прошу. Прошу тебя, неужели я настолько худший из всех, чтобы я был один? Я сбился со счету, сколько я одинок.
прошу, вернись. Я одинок, я прошу тебя, прости меня, дай мне шанс, прошу тебя. Я прошу чуда у каждой Божьей коровки, сдуваю ее и молю, пусть девушка вернется ко мне. Мне не нужна никакая другая, лишь жду тебя. Пожалуйста, вернись ко мне. Мне очень плохо. Пожалуйста, прости меня. Мне очень одиноко. Прости меня, пожалуйста, вернись ко мне. Дай один, лишь один шанс. Лишь один шанс, пожалуйста. Пожалуйста. Я понимаю, что есть много действительно достойных мужчин, но прошу тебя. Прошу тебя, мне так плохо без тебя, столько лет прошло, но мне так не хватает тебя. Умоляю. Ты великая, ты самая великая, ты лучшая из всех, что я встречал в этом мире. Yeah, come on. Люблю тебя, yeah. Я люблю тебя, yeah. Look at this, my pizza. Здесь много моих картин. Я рисую каждый день, меня посылают нахуй. Просто так, ни за что. Ни за что. Сама добавилась, сама лайкнула. Голосовое сообщение, какой-то мужской голос посылает меня нахуй. Это пиздец, если честно, извиняюсь за мат. Я люблю. Прошу тебя, Господь, направь меня, избавь меня от безумия. Избавь меня от безумия. Избавь меня от безумия.
избавь от безумия. Какая красивая грустная мелодия. У него все мелодии грустные. Вот именно чувствуется душа. Такая же, как моя. Боль, душа клок из ран. Листая старую тетрадь. Листая старую тетрадь. Я тщетно силился понять, как ты смогла себя отдать на растерзание мандана. Из мрачной глубины веков ты поднималась и... Блин, нифига себе, ты посмотри. Вот Игорь Тальков. Офигенное лицо. Как у меня. Может мне стать косплеить Игоря Талькова, а не Лил Пипа. Я не превозношу себя, просто кое-кто заказал мне, попросил меня, точнее, по-человечески. Я, кстати, думал нарисовать твой автопортрет, твой портрет, точнее. Нарисовать твой портрет, и я нарисую. И я скину тебе, и пришлю тебе, если тебе понравится. Ты знаешь, кто ты. Алина, твой Петербург, мир врагов, высокой доблестью полков, век золотой Екатерины. Я люблю тебя. Россия. Прости меня. Прости меня. Священной музыкой времен над златоглавою Москвой струился колокольный звон, но даже самый тихий он кому-то не давал покоя. А золотые купола кому-то черный глаз слепили. Ты раздражала силы зла, и видно так их довела, что ослепить тебя решили. Прости меня. Тобой не забуду я никогда, когда мы сидели на лавке в Москве, держались крепко за руки, и я тебя крепко-крепко обнимал, целовал, так что у нас оставались кровавые засосы, и кое-кто думал, что это побои, но это были любви засосы. И мы шли с тобой.